Всем привет, с вами Венера Лайф, и это Story Time. У меня для вас очень хорошие новости. Я еду в Крым не завтра, а послезавтра. У меня будет больше видео, чтобы делать и монтировать видео для вас, мои дорогие подписчики. А также я буду снимать намного больше видео про Гача Лайф. Вы знаете, мы едем в курортный полуостров Крым. Еду я, моя сестренка Мила, мама, Виталий и, конечно же, моя бабушка. Но моему дедушке, к сожалению, придется остаться дома, так как ему надо следить за 2 кошками и собачкой. Но есть и минус этой поездки. Того, что у нас вообще нет денег, вообще нет. Куда летим на самолете за какие-то там всего лишь 5 часов? На машине, вы понимаете? Самое ужасное, что, черт возьми, целых 2 дня. 2 дня. Вы понимаете? 2 дня ехать в машине и париться. Всем пока, мои звездочки. С вами была Венера Лайф. Поки-поки.